Компания Science представила стиральную машину для людей. Майрай Ниджин Сантакаки представляет собой прозрачный бокс с сиденьем, который наполняется водой. Встроенные датчики измеряют пульс и другие биологические данные человека и регулируют температуру воды, а система искусственного интеллекта контролирует эмоциональный фон и проецирует изображение для расслабления. Процедура включает мытье и сушку и занимает всего 15 минут. Протестировать стиральную машину можно будет в апреле следующего года на выставке Osaka Kansai Expo.